Итак, сказка будет рождественской, несмотря на весну. Щелкунчика! Сказка про щелкунчика. Потому что мы в этом удивительном домике обнаружили вот этого интересного персонажа. Итак, дело было Рождеством. Было удивительно. Снег. Удивительный снег, удивительно рождественская ночь. И детям, Фрицу и Мари, подарили игрушки. Подарили много разных игрушек, в том числе и вот щелкунчика. Щелкунчик что должен был делать? Он должен был колоть орехи. Орех засовывался ему вот в рот, и надо было нажать на голову, и он зубами щелкивал орешек. Да. Вот так. Так, вот такая вот незатейливая игрушка. Но, когда Мария отправилась спать, она проходила мимо елки и увидела, что из всех щелей начинают вылезать, из всех нор, из всех темных уголков начинают вылезать крысы. Крысы лезли и лезли. А предводителем всех этих крыс была семиголовая крысиная королева. Или крысиный король. Крысиная королева. Вот я тоже думаю, королева или король? Фиг вы этих крыс разберешь. Королева. В общем, их было так много. И вдруг они стали нападать на игрушки. Щелкунчика. А щелкунчик был предводителем у игрушек. И эти игрушки стали защищаться. У них было сражение. У них была битва. Ну и... Девочка от избытка чувств потеряла чувства. От избытка увиденного, от переизбытка услышанного, от всего того, что произошло, она потеряла. Что потеряла девочка? Равновесие? Сознание. Очнулась и стала рассказывать родителям, а ей никто не верит. И тогда она решила разобраться. Она подошла ночью, следующей ночью к щелкунчику и сказала: расскажи мне, что происходит. И щелкунчик рассказал. Оказывается, он был заколдованный принц. И чтобы снять заклятие, да, ему нужно было победить крысиного короля. Крысиную королеву. И тогда состоялось второе решающее сражение, где все-таки щелкунчик одержал победу и стал прекрасным принцем. И за то, что Мария ему помогла, предложил ей свою руку и сердце. И она... И она только еще с него... Думала. Или согласилась. Да. Что она долго и счастлива. Чмоки-чмоки-чмоки. В общем, осталась загадка, что она долго и счастлива. А вам всем смоки-ноки, чмоки-чмоки. Хе-хе.